Снова всем привет, новый день. Сегодня с утра дождик был. Делать нечего, придется идти грязь месить, столярку делать. Она, конечно, может подождать, но надо делать пока есть желание. Там, конечно, можно натянуть укрытие или 2 листа профлиста кинуть. Сейчас посмотрим, что там творится. Кромить надо доски. Так, решил я все-таки сделать себе лесенку легкую. Но если навернусь с нее, то больше вы эту лесенку не увидите. Здесь не допил, не доел.
И так все остальные досочки. Собака в поисках клада. Так, решил я сделать вместо карандаша шкрябалку по сырому дереву, так как карандаш очень портится быстро. Сейчас вот диск отрезан у меня, с победитовыми напайками будет хорошо шкрябать по сырому горбулю. Сейчас обрежу, может быть переварю что-то. Вот, сюда забью на эту ручку. Это от черни, от лопаты. Болгарочкой вырежу. Специально на острие делаю, чтобы забить сюда. Здесь придется просверлить маленько потом. Коготь. Между прочим, можно и железо хорошо чертит. Победитовая напайка. Сейчас тесочки зажму, загоню туда, это обработаю, закруглю все на наждаке. И будет, думаю, хорошая чертилочка. Такая безобразная получилась чертилка у меня. Я знаю, что она у меня в скором времени потеряется. Я себя знаю. Ладно, насколько хватит. В карман ее не положишь. Это как шило не утаишь в кармане, так и эту штуку. Ладно, пойду кромить досочки, горбы на потолок столярки.
хоть будет. Только на меня, пожалуйста, доски. Ну как получится. Только сделайте так, чтобы доски на меня не упали. Хорошо. Я пошел смотреть. Ладно, давай. Что там делать? Потолок накидал, прибил. Сейчас надо щели запенить.
Только слез с крыши, с потолка. Потолок запенил. Ну, микрощелки есть. Вот прямо, видать, светится. 2 штуки рядышком. Вот еще, видать, свет. Ладно, сегодня ветер такой сильный там. Холодный, снег пролетал. Сейчас займусь опилками. Буду набирать мешки. Приготовлю. А потом на потолок буду поднимать их.